Всем привет, вы на моем канале. В этом видео я вам покажу, как я буду сидеть дома одна. Посмотрите на тучи. Точнее, не одна, просто я вам покажу, как я буду сидеть дома. Смотрите, вон такие вот тучи уже. Дождь. Смотрите, полужа. Бегу домой. Они меня очень пугают. И сейчас я побегу домой, потому что это как-то вообще не знаю. Сейчас очень быстро побежать домой, потому что вот там есть вот кусочек белого неба, но как-то я этому белому небу не доверяю. Ну все, ради. Нужно идти домой. Побежали домой. Вот такая погода. Дождливая будет день, грозовая. Почему у меня такая? Когда я вернусь домой, я вам обязательно покажу, как это будет молния. Кап-кап. Вот на улице кап-кап. Поэтому посмотрите, как на улице. Стрёмно очень. Я же вся в этих. Вот. Короче, такая вот погода у нас. Пипец. Гром. Гринь. Такая погода, сейчас гром гремит. А с меня, ребята, это вас. Смотрите. Ой, все, ливень, все, я побежала. Смотрите, как удобно вам здесь. Аж камера мокрая. Слышите? О! Это зима. А меня аж капает. Погодка, да? Хорошо. Фу. Короче, вы сейчас все сами видели. У меня куртка настолько мокрая. Мокрющая. Сейчас я захожу в лифт. Такая вот у меня камера аж на лифте. Наверное, у меня очень плохо видите. Короче, увидимся, когда я... Иду домой. Вообще погода на меня. Увидимся, когда я приду домой. Короче, дома, ребят, мне сейчас, когда я каталась на велосипеде, ну, на чужом велосипеде, он был слишком высокий, я вот так ударилась 600 точка, то есть мне сейчас очень больно. Надеюсь, что не была кровь. По крайней мере, я об этом надеюсь и думаю.
Пока все четенько. Сейчас я сниму. И что там? Что там? Ничего, все нормально. Ну, все равно болит. Так вот. Надеюсь, вы это одобрите. Сейчас я переоденусь. И после этого видео, сейчас она просто будет короткое видео, просто простое видео. Я сниму челлендж с закрытыми глазами. Правила объясню в том видео. Это будет через где-то час видео. Такая вот ужасалка на улице у нас. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. Всем бай-бай. Всех люблю, целую, пока. Пожалуйста, только не обращайте внимание на то, что это слишком короткое видео, просто ни о чем. Не обращайте, пожалуйста, просто. Смотрите его с удовольствием. Всех люблю, целую. Следующее видео будет чаще.